Здравствуйте, меня зовут Бакыт Юсупов. Я являюсь коучером-консультантом проекта улучшения услуг на местном уровне. Сегодня на видеоуроке мы рассмотрим тему «Организация и управление услуг, основанных на тарифах». Цель – повышение потенциала сотрудников органов местного самоуправления и поставщиков услуг по вопросам улучшения услуг. Почему важно обеспечение устойчивости услуги питьевого водоснабжения? Важно, чтобы гражданин получал услугу постоянно и качественно. Если будут созданы условия для устойчивости услуги, то поставщик услуг будет работать устойчиво. Услуга будет устойчива при соблюдении следующих требований, которые вы видите ниже. Основные понятия о тарифах. Тариф – это фиксированная плата за единицу товара или услуг. Другими словами, это стоимость определенной единицы. Тариф – это количество денег, которое стоит единица ресурсов или оказанных услуг. Давайте мы сейчас рассмотрим методику расчета тарифа на услуги питьевого водоснабжения. Основные задачи данной методики заключаются в чем? Помощь в установлении поставщикам услуг оптимальных размеров тарифов на услуги водоснабжения, определение экономически обоснованных затрат на производство, транспортировку, реализацию услуг водоснабжения необходимого качества, обеспечение баланса экономических интересов как поставщика, так и потребителей услуг, создание экономических условий на селе, стимулирующих рациональный расход питьевой воды. Основой всего является расчет себестоимости, состав затрат. Нормативно-правовая основа – это закон о естественных монополиях, постановление правительства Кыргызской Республики номер 83 от 18 февраля 2013 года о порядке определения цен тарифов на товары и услуги хозяйствующих субъектов, регулируемых государством. Основа формирования тарифа – это ценообразование. Цены или тарифы формируются исходя из экономически обоснованных затрат, фактических или плановых, и размера прибыли, определенной индивидуально для каждого субъекта, с учетом отраслевой специфики. Установленная или согласованная цена или тариф является единой для всех категорий потребителей. Базовый состав затрат при определении цен и тарифов на товары, работы и услуги хозяйствующих субъектов. Теперь давайте мы посмотрим состав затрат при расчете себестоимости. Что туда входит? Первое – это сырье и материалы, электроэнергия на технологию, заработная плата основных рабочих, отчисления на социальное страхование, цеховые расходы, общехозяйственные расходы, затраты на ремонт оборудования машин и транспортных средств, амортизационные отчисления и всего затрат на изготовление. Рентабельность – это относительный показатель экономической устойчивости. Что такое рентабельность? Это экономический показатель эффективности использования ресурсов предприятия, материальных, кадровых, интеллектуальных, технических. Предельный уровень рентабельности устанавливается исполнительным органом местного самоуправления, исходя из социально-экономических программ развития предприятия. Формулу вычисления рентабельности вы можете видеть здесь ниже. Прибыль – это абсолютный показатель экономической устойчивости. И эта прибыль, куда и как она должна распределяться. Первое – это увеличение имущества предприятия, которое увеличивает капиталовложение. Второе – это потребительские нужды или социальные нужды. В этой методике есть практическая формула, которая сделана в Excel и включает в себя следующие расчеты. Расчет объема реализации услуг водоснабжения, расчет себестоимости услуг водоснабжения, расчет затрат на электроэнергию, расчет затрат на материалы или химреагенты, расчет амортизационных отчислений основных средств, расчет затрат на ремонт и техническое обслуживание, расчет фонда заработной платы, расчет общих хозяйственных расходов, расчет цеховых расходов, расчет годовых отчислений и налоговые республиканские и местные бюджеты, расчет средств по обеспечению работников средствами индивидуальной защиты, спецодежды, инвентаря и спецпитанием, производственная программа поставщика услуг водоснабжения, тарифы на услуги водоснабжения. Также тарифы должны быть утверждены
Для того, чтобы утвердить тариф, нужно пройти несколько этапов. Это общественные слушания по тарифам для обсуждения с населением. Второе – это согласование тарифа с антимонопольным комитетом. Третье – это утверждение тарифа в аильных кемешах. Для того, чтобы согласовать тарифы в антимонопольном комитете, вам необходимо для согласования следующие документы. Первое – это сопроводительное письмо, пояснительная записка, проект прейскуранта цен, основные технико-экономические финансовые показатели предприятия, балансовый отчет со всеми приложениями, подтвержденный налоговым органом, анализ применения действующих цен в суммарном количественном выражении, калькуляция затрат, сравнительная таблица показателей калькуляций, показатели детализации, расшифровка отдельных статей затрат, расшифровка накладных расходов, обоснование причин изменения уровня цен, обоснование принятого объема прибыли, проекты инвестиций, бизнес-планы и информация о закупках товаров, осуществляемых в тендере. Спасибо, уважаемые слушатели, что вы слушали данный урок. Благодарим вас за внимание. В случае, если у вас возникнут какие-то пожелания или вопросы по данной теме, просим обращаться по номеру, который указан ниже.